Так, друзья, хотел также заострить внимание на еще одном аспекте, чтобы предотвратить переделок и нюансов. Если у вас по дизайн-проекту запланирован теневой плинтус, а также запланирован вывод радиаторов подключения из стены, обязательно предусмотрите глубину подвода трубок, которые подходят у вас с пола и выходят из стены, чтобы при монтаже теневого плинтуса у вас было достаточно места для его интеграции непосредственно в стену. Спасибо.